Пока не забыл. Кидаем сразу хлеб. Условно назовем черный, хотя серый. О! Ух! Нерафинированным маслом. Подсолнечным маслом. Ну, 2 штуки, 2 хлеба хватит, наверное. Так. Топор. Ну, времени у нас нету, поэтому для скорости берем бензопилу. Поехали. Так, начало есть. Давай, гуляй, императрица. Ну-ну-ну, ты куда? Иди туда, в баню. Так, хорошо, что бензопилу взял. Типа веревки надо. Где я потом найду? Как далеко она? Вот, блин. Умная мысль приходит, а после. Веревку. Садней, что ли, веревку? У меня груз не выпадет. Ну, хоть примерную глубину надо знать. О, ни хрена себе. Раз, где-то 2 метра. Так, это не слишком? Ладно, будем чистить. Так я эту палку и поставлю на паз. На веревку надо. Надо. Кочки ты наши, кочки. Ого. Так, ладно. Пока проблема морду поставить. И быстро домой махнуть, чтобы не запозднять. Подозреваю, что я в полной темноте приеду. Надеюсь, фара полностью не сломалась. Ну, так, а что я здесь буду? Занос. Веревка, конечно, замерзнет. Ну, ладно. Когда эта проблема будет, тогда и будем ее решать. Не, что нос-то? Он криво ляжет. Надо за эту. Ну что, вдоль берега? Ну, поехали. Ловить рыбка большая, маленькая. Коми говорят, трудоколь. Фух, ну, рафинированное масло использовал на вас, редисок. Все замораживать вредно для здоровья, там хрен возьмешь. Ну, Марья Ивановна стоит. О, еще час светового дня. Ну что, ребята, усё. Даже интересно, что попадет. Вид, конечно, шикарный. Надеюсь, не зря работали, что-то попадет. Давай, Гоп, помогай нам. На жаркое хотя бы, ладно, там 100 килограмм нам не надо. А мы домой. Интересно, 2 метра. Наверное, самое глубокое место попали. Даже не ожидал, что такая глубина есть посередине. Поехали! В принципе, опасных следов я вроде не видал, кроме того места. Там как будто
волоча ноги типа человека. Но человека тут нету, тут достаточно далеко от всех населенных пунктов. И тут делать нечего человеку. Но мы это место проехали, а впереди таких всяких следов не было. Поэтому ружье убираем. А то потом темно будет. Ладно, ради чего все это затевалось, Гымга стоит. Осталось дождаться, посмотреть. Что-то попадает, не попадает. Плохо только на самое глубокое место кинул, но не знаю, может и наоборот хорошо. Я-то хотел на склон, там где метра хотя бы 1,5, а 2 метра это самое глубокое место там. Потом в одну сторону и в другую идет на мелкоту. Марья Ивановна, готова? Готова. Пока я развлекался с карасями, за день когда-то глухарь сюда прилетал. Шикарный глухарейный след. И протопа. Ух, какой шикарный след оставил. Решил ветровал посмотреть поваленное дерево, как выглядит. Любопытный товарищ. Ну ладно, раз река еще не встала, будем считать, что у нас еще осень продолжается. Вроде считали, что река встала, это начинается зима. Не хочет вставать река. Приехали. Почти ночь. Чуть-чуть светло еще. И реально со всеми этими приключениями еле-еле в световой день уложился. В поселке видно чисто из-за электрического света. Без 10 минут 4. Уже реально ночь. На улице минус 12. Полет нормальный как раз для ремонта мотособаки. Надеюсь, эту всю кривизну можно сделать. И даже эту. Для начала снимаем лыжный модуль. Ну, вроде закончил. Вроде легкий морозец. Он пристает, пальцы прилипают даже к металлу. Но я запрел и закончил. Вот что у меня получилось. Но это завтра на ремонт. Фу. Но в перчатках работать не очень хорошо. Гайки там сыплются, шайбы особенно. Все мимо. Приходится одну руку держать от голенькой. Морозец есть. Идет. Какая луна экзотичная. Так, ну до завтра полежит дома. На улице минус 22. Для ремонтных работ по железу, конечно, крутовато. Но куда крестьянину деваться? Идем собирать мотособаку. Ну, нашим сварщикам нет никаких преград восстанавливать. Завалил прилично. Начинаем собирать. Морозец? Ну да ладно. Буду работать в перчатках. Собираем в обратной последовательности. В рукавицах не очень удобно. Ладно. Сколько выдержим? Ледяные железки. Так. Не жги мои руки. Ну, начало есть. Ну, что тут там? Согнутая часть восстановлена, в принципе, прилично. Нормально. Уже на снегоход начинает походить. И работаем дальше. Все ближе, ближе и ближе. Конец наших работ. Так, ну что, последний штрих, руль. Куда без руля? Во. Дело шайбами, когда имеешь, лучше без перчаток. О, практически снегоход. Ну что, сейчас вот это
присоединим и все будет окей. Вроде работает. Ну, а это в темноте собирать не буду, завтра дособираю. Надеюсь, карасей сильно скучать не будут, если, конечно, попались. Ну, 100% сборка. Осталось проверить, как работает, не работает. Один минус, и в принципе пока для меня большой. Пружина растянулась, блин, она не сумела сжать. Как ее сожмешь? А в интернете я такой пружины не нашел. Поэтому, как он среагирует, чтобы газовать, не газовать, не знаю. Проверяем. Вроде ездить.